Здравствуйте, уважаемые слушатели и гости канала Эзотерика для тебя. Друзья, мы вас всех приветствуем в изобилии и достатке. И сегодня в этом видео мы с вами уделим внимание колоколам, колокольчикам. Вы знаете, колокольчик – это голос радости в нашем доме. Почему это так? И обязательно досмотрите это видео до конца, чтобы узнать эту важную и нужную информацию. Друзья, колокола появились достаточно давно, и человечество научилось их отливать еще 4000 лет назад. Самые первые из них были изготовлены в Древнем Китае и служили музыкальным инструментом. Звук колокола в понимании древних мастеров символизировал гармонию космоса. Конечно же, прошли годы, столетия, и колокола вместе с колокольчиками нашли свое применение не только в музыке. Колокола звонили при пожаре, и такой звон колоколов предупреждал о нашествии врагов. Под колокольный перезвон шли под венец, и даже в мореплавании стали использовать колокол – рынду для отбивания склянок корабельного времени. Первый морской колокол появился на галеоне прославленного пирата Фрэнсиса Дрейка. Ну а в странах Ближнего Востока и Индии звон колокола считали отзвуком биения сердца богов. И вы знаете, это неудивительно, ведь в культурах всех древних народов звуки имели особенное магическое значение, будь то раскаты грома, свист ветра, треск деревьев, голоса птиц и животных, и также журчание воды. Одними из предметов, имеющими свойство издавать необычный звук, были колокол и колокольчик. С античных времен колокольному звону приписывали свойство отгонять злые чары. Именно в Древней Греции возникла традиция вешать колокольчик на шею домашнему скоту, чтобы защитить его от болезней. Колокольчиками украшали жертвенники и священные деревья, чтобы усмирить град и непогоду. Похожий обряд существовал и на Руси. Чтобы прогнать задержавшуюся зиму, ребятишки трижды обегали каждый сельский дом, звоня в колокольчики. После этого их угощали сладостями. Считалось также, что с первыми ударами уже церковного колокола разбегается вся нечистая сила, а ведьмы, летящие на шабаш, падают с метлы. Звоном колокольчиков изгоняли змей, а вот кузнецы, услышав звук колокола, трижды ударяли по наковальне, чтобы весь год была денежная работа. Если в доме был больной человек, хозяйка звонила в колокольчик, веря, что светлые перезвоны помогут приблизить его выздоровление. Ведь звонкий голос колокольчика считался символом жизни и радости. Маленького ребенка, который долго не начинал говорить, поили водой из колокольчика. Колокольчик и сейчас считается одним из лучших оберегов. Если повесить его у входа в дом, он будет привлекать в ваш дом удачу, благополучие и достаток. А вот самый простой и веселый магический обряд, связанный именно с колокольчиками, таков. Пригласите в гости на детский праздник друзей вашего ребенка. И чем больше ребятишек соберется, тем лучше. Во время игр раздавайте детям колокольчики. Сколько минут веселого звона вы услышите, столько счастливых лет вы и наколдуете своему дому. Колокольчики ребятам нужно подарить, а звонкоголосые обереги надежно будут защищать вашу семью. Так что, друзья, если вы обращали внимание, недаром в церквях, в храмах, в монастырях всегда вы можете услышать звон колоколов. И самое интересное, друзья, что колоколы
всегда издают разные звуки. Если это свадьба, вы слышали, наверное, это одни нотки, звон звуков именно колокола. Если это какое-то тяжелое событие, то колокола уже по-другому звучат. Обращайте внимание, друзья, на детали, и вы увидите, как ваша жизнь может измениться, при этом кардинально в один миг, даже вот бывает по щелчку. Друзья, мы надеемся, наши советы, наши рекомендации вам помогают в жизни. С вами, как всегда, был канал Эзотерика для тебя. Подписывайтесь на наш канал, обязательно ставьте лайк этому видео, а в комментариях расскажите свою какую-то историю, связанную с колокольчиками и с колоколами.